Вот это вот лючок 8, ой, 60 на 60, ревизио-лофт. Открывай, Одна газовая пружина на 500 ньютон, непригруженную створку, блин, выстреливает. Будет вставлена шлифованная ДСП 18 -е. и потом сверху будет наклеена плиточка. Слева да, Значит, при посадочном 60 на 60 внешний размер 680 по ушкам на 640 внутреннее отверстие вместо 640 останется 510 миллиметров в ширину и в длину 590 миллиметров в общем, блин. Меня... 60. 50. Да, почти 60. Если посадочная 60 на 60, то внутренняя дырка 51 на 59 осталась. Зергут. Ну, Леш, прикрой, пожалуйста, еще раз. Вот это у нас установка. Угу. Дякую, И открывай, будь ласка. толщина покрытия позволяет, которую еще наклеить. Сейчас есть 25 миллиметров. Вот сюда наклеивается плиточка. И здесь еще остается зазорчик.